Подробности недели прямой эфир мы продолжаем. У нас гости подъехали: Сергей Каплин, народный депутат, блок Петра Порошенко; вечер добрый, Вадим Рапинович, народный депутат, оппозиционный блок. Скажите, ну давайте просто сюжет прокомментируем, несмотря на то, что так юмористично, очень классно, весело сделал э, наш корреспондент. Но, ну, наверное, все-таки это проблема, что за один доллар или там за 28 гривен ты уже практически ничего не купишь. Звучит ну, Я бы бы украинцам продусим на те 30 гривен, или 25 каждый день. Курс долара змінюється, відповідно, гривневий еквалент. Е, запастися яйцями. Нехай вони тухнуть потихеньку, і будемо е, голосувати тими яйцями свого часу проти чи за е, прем'єр-міністра України. Тобто я не, не знаю, скільки зараз наслідок, купиш на це, на той долар. Там навіть лапка буде. Адже ті е, цифри, про які ми говоримо, та ганебна ситуація. Фактично, сьогоднішнє економічне банкрутство країни, соціальний дефолт. Е, результат безвідповідальності уряду, який не пішов на ті. Популя... непопулярні кроки, передусім по відношенню до себе, до своїх міністрів, до своїх заступників, парламент, який не пішов на такі кроки. Ми поговоримо пізніше. Я вважаю, що насправді треба визнати. Ми сьогодні політично, соціально і в багатьох інших аспектах просто бан банкрутіємо. і нам сьогодні треба робити перезаснування країни. Нам треба змінювати конституцію, причому докорінним чином не змінювати, а писати нову. Де буде парламентарів, замість 450 – 100, де буде міністрів, замість 25 – 5, де не буде посади прем'єр-міністра, де президент країни закоте вище ліктів рукава і буде робити роботу прем'єр-міністра економити потрібно сьогодні у всій країні, де не буде районних адміністрацій. 750 районних адміністрацій по 100 чоловіків кожній працюють. Я Це колись не. до одного голови району заїхав, останнє скажу е, вперше і в останнє кажу, де голова у секретарки? Він каже, він вправляється. Він не знаходить у четвертій годині дня ніякого іншого застосування свого дорогоцінного часу, який сплачується з вашої кишені, ваших батьків, ніж як поїхати до свиней. их треба разогнать. Это 50 тысяч человек а я по всей стране. Вы так скептически улыбнулись, когда слушали коллеги. Меня радует, когда представители коалиции говорят то, что мы говорили раньше. Я хочу вам сказать, что надо еще яснее сказать и честнее. Мы получили, наконец, европейские цены, европейские тарифы при нищенской зарплате. Это уже Европа. Надеюсь, что еще нет. Да? Дальше будет хуже. Я хочу вам сказать, что я согласен с коллегой. Нам надо иметь мужество и молодец он, что это говорит. Надо обратиться всем вместе к президенту. И посмотреть, если больной не выздоравливает, да, значит, давайте менять доктора уже. Я считаю, что правительство не просто должно, немедленно должно уйти в отставку. У нас на часы идет время. Сегодня я смотрел распоряжение Национального банка, они наконец выдали сильное распоряжение. Я просто два раза перечитал, думаю, правда или нет. Теперь Нацбанк выдал распоряжение, что можно выдавать еще деньги в кредит под залог яхты самолетов. Это была самая важная сегодня тема, которую надо было сделать. То, что мы слышим сегодня на финансовых рынках, то, что я разговариваю с бизнесменами. Послушайте, ну мы не просто в тупике. У меня вообще вот создается впечатление, что, знаете, неудобно говорить, но вот что Азаров, когда был, он не воровал, еще свои заначки докладывал. Потому что это безумие какое-то, все время не хватит. Я хочу привести слова Яценюка. В 13 году он стоял на трибуне у вас здесь и сказал, население, послушайте меня, мы вырабатываем газ по 78 гр... долларов, и вы его будете получать, а то, что 300-400, пусть платят олигархи. Сегодня я читаю. В то же время он говорит, вы должны платить народ европейские цены. Ну что же это такое? Значит, в один из двух случаев, он, по крайней мере, не хочу слова врал сказать, да, говорил неправду. Поэтому некомпетентный врач у нашей экономики. Руководит сегодня человек, которого, ну зашло, вы, может он хотел лучше, я уже не спорю, да, я уже не хочу его ни в чем обвинять. Но уже видишь, не могу, видишь, тупик, люди обнищали, ужасы на улицах. Ну уйди сам, никто не уходит. У нас страна, где каждый вцепляется в кресло и насмерть сидит. Революции не управляют, нельзя сказать деньгам. Ты вот сегодня живи хорошо. Поэтому я думаю, что надо закончить период экономической революции и просто нормально вернуть специалистов, лечить больного. Вот и все. Смотрите, ну вот даже по официальным данным порядка миллиона беженцев, ну можно сказать переселенцев, беженцев, неважно там как назвать, важно, что проблема есть. Есть хоть какие-то деньги для них в бюджете? можно деньги ли их выбить, найти? И нужно э, четко сказать, что не бывает простых решений. Эти деньги в новых законах, которые саботируются отдельными фракциями в Верховном Совете. Где бывшие де-факто государственные, де юра государственные предприятия буквально не платят ни дивидендов, ни налогов. У нас сегодня есть группа неприкасаемых компаний, которые принадлежат олигархам, которые подняли голову и все, что можно было поднять за последние, после революции. И вместо того, чтобы их поставить на место по итогам революции, мы их поставили губернаторами, мы их поставили, им дали из министров своих и так далее. Поэтому сегодня вопрос должен стоять так. Знать надо, что в стране 23 года идет война. Богатых против бедных. И, к сожалению, сейчас власть стала на сторону богатых в этой войне. И бедные эту войну проиграли. У вы меня второй вопрос. Конечно. У меня второй вопрос. Я, я вообще уверен, вот той конституции, которую я пишу, конституции для простых людей, я ее презентую буквально через несколько некоторое время, есть в переходных положениях нормы о национализации очень многих предприятий, потому что у нас олигархов нету. У нас есть экономические бандиты. Это была не приватизация. Это была эйфория политического, экономического бандитизма. Есть еще один вопрос о родителях этих детей. Я думаю, вот коллега и все поддержат меня в парламенте. Слушайте, а как будут голосовать на следующих местных выборах один миллион граждан, которые сейчас сбежали от той новой бандитской власти на Востоке? Как они будут голосовать? Вы что хотите после выборов в местные советы Миллионную армию людей, которые не доведут власть, потому что одни бандиты забрали дом, сожгли, разбомбили, забрали работу, право хотя бы не жить, но хотя бы существовать. Сергей, подождите, а вторые да? сейчас откладывают вопрос о голосах. Да, эти люди не проголосуют за премьер-министра после э, этого сюжета и после той реальности, в которой сюжет этот э, показывает. Да, они не проголосуют, возможно, все за президента, за другие партии. Но забирать право у человека на голос, после того, как у него отобрали дом, мы не имеем права. Вот с этого начинается государство. Я помню, вот вы рассказали цитату Арсения Петровича, я помню другую цитату. Пять или семь лет назад он говорил, государство и нужно для того, чтобы защищать бедных. И вы говорили о тарифах. Так я хочу сказать, ну более профессиональную историю. Сергей, вы хороший оратор, мне не хочется вас прерывать. Давайте, я, давайте сделаем Тарифы, так. важно тарифы. Одну Скажите, мне. важно, важно, важно. Одну минуту. Я поясню зрителям просто, чтобы все было понятно. Вот вы упомянули просто укранафту я разъясню, что там за история, будет понятнее. Мы продолжим. Ну на самом деле вот то, что э, гость наш говорил, очень характерная иллюстрация. В парламенте на этой неделе снова был скандал. Многие в новостях видели, даже трибуну блокировали. Проблемы как раз вот в Укрнафте. То есть ну, даже не столько в компании, сколько в миллиардах, которые государство не может получить в качестве дивидендов. Ну, напомню, Укрнафта – крупнейшая украинская нефть- и газодобывающая компания, контрольный пакет 50 – 50% плюс одна акция у государства. Так вот, есть еще 42% у миллиардера Игоря Коломойского. И этих 40 с небольшим процентов ему хватает, чтобы блокировать решение по распределению дивидендов. Чтобы изменить это, нужны поправки к закону об акционерных обществах. Законопроект давно в парламенте, но до сих пор не прошел профильный комитет. Который возглавляет Андрей Иванчук, одновременно и соратник премьера и бизнес-партнер самого Коломойского. В общем, если поправки к закону об акционерных обществах не пройдут комитеты и до следующего заседания парламента, то депутаты обещают, ну, что делать, снова трибуну блокировать. Вот такая история, просто чтобы было понятно, о чем мы говорили и где, в принципе, можно взять, по вашей логике, я с ней согласен, те деньги, которые могли бы пойти, Безусловно. вот этим этом Я вот, да, хотел добавить э, информацию коллеги по поводу тарифов. Слушайте, вы знаете, и я знаю. В стране 247 тысяч многоэтажек. Тепломодернизация одной многоэтажки в среднем 3 миллиона гривен. Это полтора бюджета страны. И в два раза меньше будет энергопотребление. Слушайте, мы проели, пропили, произбирали два или три бюджета за последние 5 или 7 лет. Более того, есть международные программы, где европейцы приезжают и говорят, дайте нам правовую базу, дайте нам необходимые законы, Дайте нам режим энергосервисного управления, и мы дадим инвестиции под это. Давайте коллегу вашего а услышим. Я, последние я штаны с удовольствием слушаю выступления представителей карманы. коалиции, которые обвиняют во всем этом себя же самих. Я, к сожалению, не согласен с коллегой. Они в бюджете ни одной копейки не заложили для восстановления Донбасса. Вернетесь после вот передачи, даже посмотрите. Никаких изменений, сейчас. ни одной копейки. Не нужен никому Донбасс, никому не нужен. Сегодня объявили о том, что четвертое место мы заняли в рейтинге самых неблагополучных экономик мира в включая Африку, кого хочешь. И, тем не менее, правительство не уходит в отставку. Мы получили золотой батон, который все так мечтали. Наконец, теперь все э, украинцы могут посмотреть, сколько стоит хлеб. Мы э, получили ставку рефинансирования 30%. Давайте я объясню для простых людей, что это, а то нам так рассказывают. Это значит, что для того, чтобы развивать другой бизнес, я должен взять по 30%. Значит, мне надо получить прибыль минимум 100. У нас осталось три бизнеса в Украине. Проституция, наркотики, торговля оружием. Ни одна бизнес, ни один больше прибыли не дает. Так что на это все. И тем не менее, мы стоим и говорим, вот давайте то, давайте это. Чего же мы в парламенте не подымитесь и не скажете? В страну загнали в тупик. Мы сами голосовали за этого премьера. Давайте прекратим. Отправим ошибку. Я один, вместе один. с вами буду исправлять. Вы, Но тем не менее, идет одна демагогия. Вы, продолжается вы в России. Вы, вы не голосовали против премьера. Два человека в Верховном Совете. Нет. Вы воздержались. Два человека в парламенте проголосовало против премьера. Один из них стоит я за всеми, не врите, футболочки хожу. Не врите. У вас уже... Ну вы так вообще Я не разговариваете. Не... Вы давайте, голосов... Голосов... давайте вы, воздержались. вы воздержались. Вы находитесь в фракции, которая разваливает не вместе с Голосовать против премьера не было смелости. Позор вам, проголосовавшим за Вы студии, фракции. вы не проголосовали. Я говорю, там смелая, Две красные вы кнопки, здесь. моя красная кнопка и депутат Мусея. Посмотрите, что вы со страной сделали. Посмотрите, вам не стыдно, э, посмотрите сначала, на бабушек. Сначала Вы страной... члены те, кто развалили страну. Господи, огромная страной, просьба. Да. Сергей, Вадим. Ваша команда, Sieg. банда оппозиционного блока. Сергей, Вадим, у меня огромная просьба. У меня огромная просьба. Давайте закончим. И мы напишем конституцию простых, для простых людей. У меня Там огромная просьба. Давайте и закончим. И поверьте, да. Если бы это было да. бы уничтожено, я уже хочу вам сказать. Смотрите, подведя идет, потому, оппозиция, потому, оппозиция Сергей, будьте добры, в парламенте, да. в парламенте. Вот у вас да будет возможность, возможность поговорить с коллегой. Давайте все-таки подведем дом. Да, ну, подведем итог, потому, подведем итог пожалуйста. Нет денег на Донбасс. У правительства нет никакой экономической программы. Парламент целые сутки тратит отменить 23 февраля, вместо того, чтобы заняться экономикой. Обрушившаяся гривна ушла спокойно, Гонтарева. Ничего не делается. И плачет этот Ярославный только. Поэтому надо немедленно принимать следующие решения. Первое отправить в отставку правительство. Второе создать парламентскую комиссию по расследованию деятельности правительства. В третье забрать у них паспорта международные, пока они опять мы их по всему миру не ищем. Давайте это вместе сделаем. Я готов уйти, оппозиционный, не оппозиционный. Какая мне разница, кто будет это делать? Но давайте вместе сделаем. Давайте с людьми что-то поможем. Сколько мы можем там собачиться в этом парламенте? Сергей, мы должны заканчивать. Вот три пункта предложил ваш коллега: отставка э -э, Яценюка, средства на комиссии я, паспорта я, забрать. Вы за что-то готовы проголосовать? Я пропоную э, не гратися в популизм. Это вот Вадим, коллега Рабинович, это первый в мире олигарх-популист. Тому що він дуже багато успішна людина. Багато що ви біографії можна, скажімо так, визнати, да, як давайте гарний, не будемо, хто кому але, Важайте, але давайте віше, Але вісім дісім будем налічності давайте не будемо зрозуміти. Хто кому Три речі Тр треба зробити, oh, зробити. нам сьогодні? Треба прийняти нову конституцію у цій конституції. Порізати все, що є державне. Що це означає? Прем'єра нам не потрібно. Парламент замість 450-100, замість 25 членів уряду, всього 5, як це в усьому світі. Далі вибирати Генерального прокурора України повинні люди, а не президент із фракціями. І тоді він не бігатиме по цим кабінетам і поламає хребет корупції через, через е, е, рік. І тоді оцей Генеральний прокурор, який переможе корупцію, який не буде бігати в адміністрацію президента, в Кабмін і в парламент, стане наступним президентом країни. Майте це на увазі? Все, спасибо большое. И давайте будем помнить, что когда кричат, все не слышно никого. Ну, я же... Рад был, рад и витаем, был вас, вас обоих. наших дорогих женок и с этим прекрасным святом и бажаем им э, кохания, здоровья и успехов. Ну, это самое главное. Спасибо, что были в студии.